Я помню, в каком другом клубе мы играли в Киеве, я так вышел на сцену и сказал, друзья, я не понимаю, как играть эти песни, потому что в вашей стране, а это было другое время, в вашей стране нет Путина, и какой-то добрый парень под сценой сказал, да, Вася, у нас есть Путин, пой. Следующая песня это был номер из проекта Гражданин поэт. Это очень, довольно старый номер, но мы играем его всегда в Украине, потому что он получился довольно забавный. Это рэп э, про то, как э, у вас было тут одно время, э, в другой игре был премьер-министр, женщина. Они уже смеются. Ее посадили в тюрьму. Для нас это, кстати, очень удивительный момент был. В России как это вообще возможно? Я говорю, это все возможно. Я помню, я спросил у одного э, журналиста местного, когда он приехал, я говорю, а что это за кипиш был? Он говорит, ну я же не в теме. Он говорит, ну ты знаешь, все знают, что... Сказал мне журналист. А, знаешь, говорит, ну все знают, что она как бы приворовывала. Я говорю, так. Он говорит, но полиция, они говорит, доказать не смогли. То есть они доказательств решили не собирать. Ну, типа, все знают и посадили. Я говорю, то есть это типа справедливо, он говорит, ну как бы да, но по закону нет. Вот. Поэтому, представляю следующую песню, я хочу сказать, что она как раз написана. И в то время наш, кстати, тогдашний, я не помню, он был, по-моему, премьер-министром еще, он тогда выступил и сказал, что я, честно говоря, не понимаю, за что его посадили. В принципе, мы тоже в России не могли понять. Песня называется Хи. Но что это летит да, на ночном небосводья Но ведьма с косой у на казаке Берет его уздечкой, сношит его кутузкой Шпорит ногой и подгоняет другой Но ты, мол, Донецкий, ты, мол, прорусский Ты не симпатичный, В такой сикой так она и скачет на лед невозбранно Под свистом у гляки ликует жид Да она ведьма, хотя Чрт тебя выдумал, парень Тимошенко, черт выдумал Бога РВ, но движется эпоха, меняются числа прежнего веселья, не видно ли в год. И как на коне, не, ну не по Украина звала ее ведьмою, теперь здесь сочувствует и молитвы. пусти. Я только у ней как зеблюда, теперь она нравится ну каждому пыщу. Стоит и брутальнее и круто, не отпущу, говорит, не отпущу. Нацелила нечесть, глаза не живые. Вся, сколько есть на земле. Пошли не за а приведи не Послышалось всюду, и привели. едва два он забегали, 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 забыли его до лаги, Пошел такой скромный, запущенными веками, ничего личного, чисто Газпром. Влепился в окрестную жижу, заставил еду корни, чем мелко ситуация с газом, тогда его получите по той же цене. Он удалился, скромен и грозен, и эхо повторяло